Ну что же, дорогие друзья, продолжается эпопея, и я скажу больше. Проходя, да, по Майдану, кого бы вы думали я увидел на трибуне? Татьяну. Да. Татьяна, да. расскажите, что же вы делали там? Я сказала людям, которые собрались на акцию, буквально пару фраз. Я закликала их. Просто не платити податки. Ну звичайно, якщо хтось вважає, що він багатший за Януковича і бажає проспонсорувати купівлю ним нового гелікоптера чи нової газонокасарки в кончезаспу, звичайно, він може платити. А всіх інших я закликала до нормального стабільного гасла без прозорості державних витрат, не може бути ніяких податків. І я рада, що люди мене почули. Прекрасно. Как вы уже поняли, дорогие друзья, сейчас мы поговорим об акциях, которые происходят на Майдане не только. как каждый может их увидеть в своем городе. Да, И на ведь взяты в них участие. <laughs> <laughs> да. Но мы не призываем ни к чему. У нас все строго. Мы абсолютно аполитичны. Да, Дело в думаю. том, что вы знаете, вот современно, вот эти вот все акции, вот напоминают мне мультик, давний советский мультик, вот. Один из отрывков этого мультика очень подходит к сложившейся ситуации с налоговым кодексом. Давайте его посмотрим. За последнее время доходы нашего государства уменьшились. Как изменился тигр? После того, как был введен налог на воздух, вы стали меньше дышать? Это возмутительно! Опять! <свят> Кроме того, вводится новый налог на осадки. За обыкновенный дождь сто лир. За проливной дождь 200 лир. С громом 300 лир. І касові апарати. Так, так, так. Але я думаю, що тут мова не лише про податкове, от податковий це був податок на повітря, а податок на атмосферні опади це вже трудовий кодекс та житловий. Цікаво, що буде наступне, що у нас ще не обклали Ну, Мені все-таки подобається, що в Україні народ проявив себе, виступив, сказав свою. веское слово, и мы можем наблюдать эту картину на многих Майданах. Но сейчас хочу э, обсудить все-таки интересные курьезные случаи, э, которые все-таки происходят. Потому что э, страна у нас интересная, народ у нас веселый. Поэтому... Народ у нас веселый, да нельзя. Вот э, по этому поводу я хотел бы сказать, видел э, во всемирной паутине фотографии. Предприниматели э, сделали э, статую «Ты гибко», да? То есть они взяли, ну, они будем так говорить, идеального Эгипка взяли и э, статуи налепили лицо тафипка и одели его э, в платье. Можно посмотреть это Почему сейчас. Почему платье? Керенский. Да. Вот, вот я, я сейчас прокомментирую. Они дошли до Мы Мы специально зажимали сей манекен у наших знакомых для того, чтобы э, Власне, на нього надягти, поміряти сукню, перевіряти, як вона буде виглядати на нашому віце премєр міністрові Але все дуже розсерджені наші підприємці, то вони, можуть, звичайно, там яйцями закидати і все. А коли надягнеться сукню, ну його не впізнають, як Керенського, який тікав з Петрограду в 2017 році, Ну, він залишиться неушкоджений. Зачем же Керінського так обижать, Тіїпка, то я не поняв. Да, таким порівнянням. В да. порівнянні з Тігіпком, Керенський був надзвичайно достойною людиною. Но я читав, що все це байка нікак він не передівався. Ногібка я советую задуматися. Мало ли, як да, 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 да. у нас в стране все повернеться, да. якщо Чёрный у нього попередня його афера, коли він здав за орден почесного легіону нашу цементну промисловість, зійшла йому з рук, цього разу афера з податковим кодексом з рук йому може не зійти. І тікати таки доведеться. Происходит у нас множество акції да, не тільки в Києві, но і в інших городах України. Вот, наприклад, по Дніпропетровську. Бизнес предприниматели сделали что? Они под здание управления городом принесли корыто, да? То есть мы сейчас, я думаю, это посмотрим, но я так вот, вот оно это корыто, да? То есть они положили туда деньги и навоз, да? Вот видимо, то есть милиционер закрывается. Деньги понятно, навоз видимо, потому что не забрали потом. Нет, но ну это символично. И вилочки туда. І все це свідчить лише про а одне. Це все свідчить лише про одне. Наші люди ще до пуття не вийшли на акції. Ще вони трішки поживуть при Податковому кодексі, при житловому, при трудовому. А ось тоді, коли вони після цього вийдуть на Майдани, ось тоді владі буде дійсно непереливки. И вы знаете, что еще обратило внимание мое на, вот в сети, да, очень много сейчас роликов, с акциями, да. И есть, конечно, огромное количество сотрудников правоохранительных органов, которые это все, будем так говорить, обеспечивают порядок. Они да, следят там, чтобы никто не пострадал, чтобы не доходило до эксцессов. Мне на, на глаза попался забавный ролик, который мы сейчас с вами посмотрим. Чем же занимаются наши сотрудники правоохранительных органов в то время, пока они не охраняют порядок. Это видеокамеры наблюдения в одном из киевских дворов. Это центр города. Центр Киева. Сейчас мы наблюдаем сотрудников правоохранительных органов, которые, как говорят, в народе ходят за гаражи. А, это, это рядом с администрацией президента. Ну, да, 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 да. да. Не То есть самый центр. Не, ну, на самом деле, а вы представьте себе. Стоят никаких условий. Да, да, Их да. можно да. понять. Ну, на самом так деле, это проблема. Дание и полягаешь, насколько мало разума. У натхненників цього податкового кодексу, якщо б вони не подумали навіть про те, аби встановити біотуалети для людей, які нібито мають захищати їх від розлючених народних. Ну, вже мас. Вже на крайній случай пускали б в адміністрацію президента. Ви представляєте? Ви куди? Я щас. Давайте доведемо это все до какого-то не знаю, ідиотизма, конечно. Представляєте, сотрудник правоохоронних органів пішов за гаражі, да? Тут другой сотрудник органів. Ой, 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 почему не положено? Нарушаешь. <связываем> да, Этлин ой, коллега, простите. Не, не, вот представьте себе такую ситуацию. Вот что делать ему? Вот как? А 230 гривен надо человеку? Даже ему, собственно. Ну, что, давайте подведем некую черту под сегодняшними новостями, под тем, о чем мы сегодня говорили. То есть э, мне хотелось бы услышать вот в общем, да, о том, что вот Евросоюз, да, э, Фирташ, Бродский, акции вот эти все проходят. От, скажіть мені, вы як ви думаєте, буде якийсь положительний вывод з этого всього? Я у власть, якщо коротко, поки да. що влада несеться в прірву стрімким демкратом. Але як я вже неодноразово казала, кожен може в будь-який момент опам'ятуватися, зрозуміти хибність свого шляху, стати на шлях Шамурая і почати щось виправляти. Правда, я не дуже вірю, що це вдасться зробити нашій владі, але чи чеких тільки див на світі не буває. Ігор. А що скажете? Ви? Ну я взагалі по житті оптиміст, і все таки сподіваюся, що здравий восторжествує. Я сподіваюся, що просьби мільйонів людей вдуматися України, ще більше 6 мільйонів. все-таки все-таки будуть І все є надежда. что Украина станет наконец-то на другой путь, на путь развития, созидания, и уже в ближайшем будущем эта великая страна будет совсем другой. Ну что же, на этой позитивной ноте а, разрешите с вами попрощаться. С вами в студии были эксперт а, в юридических и правовых вопросах Татьяна. Спокойной ночи. А, эксперт в сфере экономики и бизнеса Игорь. До свидания и до встречи через неделю. И я, Андрей, представляю народ счастья вам, живите в любви до свидания, до следующей недели. Спокойной ночи.